просто благодаря и, янук, и международные политики. Россия уже давно себя ведет как лицемерный двуликий Янус в отношении международной политики. Ее в захвате Крыма, в Ее улика, как бы, определяется в Крыма и в в Сирию. В моей праве, это в, том... в моем деле это определяется в том... Что, імплементи. Росія отказалась признавати мене поінформеним. Так, друзі, ігнорує мій статус імунітета. Так, і Росії змінили статус, і в общанні. Але при цьому Росія вважає, до речі, прикмет прикметти прикле... до справи, ну, притом Росії вважає це сапрано приміщення. Е, 에... співфігур з України обов'язково прикривається за при цим міжнародним при этом международным правом. То вы же выначили, вы защищаете, вы разумные Вы уже определились, вы умные или красивые. Одним задом на двух сетях и садишь. Да, двух судьях вы не слышите. Вы або уважаете международное право? Вы не уважаете международное право? То тогда я маю иммунитет и должна быть на воле же. То тогда я имею иммунитет и должна быть уже на воле. А вы, как я сказал, вы делаете плюет на международное право? или, как Россия всегда делает, плюют международное право. И тогда вы вы маете право на судить? По вашему судить. И тогда, естественно, вы имеете право меня судить по вашей судьбе. Я говорю, что справедливо, адвокатик Питер Мунов и Зайвер потерпелых лиц право потребно прекрасно. Я поддерживаю адвокатов и считаю, что лишних потерпевших лиц из дела можно убрать. Або мы вами говорили, на А или, или как, мы говорили об этом значит, на предыдущем слушании, или добавляйте еще десять. Тех десять сепаратистов, которые с российским оружием в руках, убивали мой украинский народ. которые оружием убивали мой украинский народ. в тому бою, где которые погибли в том. let right